Спасибо большое Гранд Камину. Согрели в холодное межсезонье. И дивная совершенно модель. Вовремя доставили, установили. Спасибо огромное. Спасибо вам большое. Обращайтесь в компанию Grand Камин. Будем рады. Спасибо. Очень красивый камин. Видео сниму. А то у нас сейчас по интернету только заказывают, просят видео вживую. Ну да. Мы сейчас каждую модельку прям снимаем. Очень много сейчас на регионы заказывают. Видать, в регионах магазины позакрывались. Ну там и дороже. Идеально, да. Идеально Я прям. чувствую, что у меня конкуренция будет. Кто будет у этого камина греться? Куст, пес или я? Да, вот здесь 1 киловатт и 2 киловатта. А 3 это... Вот это включение-выключение. понятно. Звук с этой стороны выключили. Все, вот оно тепло пошло уже. Да, тепло очень хорошо идет. Потом будете регулировать, потому что на 2 киловатта очень жарко становится минут через 15 в комнате. Ну, самое главное, чтобы прогревал. У нас такие на складах стоят. Они вообще круглый день работают. Как с утра начинается смена. Едят очень много. Нет, нет, нет. Терпение. Там керамический нагреватель. Вы больше чем полчаса-час вы не выдержите, будет жарко. Ага. Да, вы не думайте, что он у вас будет гонять прям. Это так, включили, подтопили, выключили.